Вот он, идеальный масленок, прям как надо. Такой беленький, чистенький, сопливенький. Вот он, масленочек. Такой ребеночек. О, прям. Вот он, идеальный. Они часто бывают червивые, плешивые. А этот вот прям как надо. Молодюсенький. У них налипает все грязненькие. Суплементарные. Сопливенькие. Но зато очень вкусный маринованный. Масло содержит. Масла полезные. Масленок.